испытывать приличное сопротивление. Что делать в этом случае? В этом случае мы захватываем своей рукой ногу, создаем опять противоборство. То есть нога старается разогнуться, а рукой мы ее держим. Такое противоборство мы держим секунд 10, после чего вдох и на выдохе плавно пригибаем к ягодице. Вовсе не обязательно, что она дотянется с первого раза. Это может быть с третьего, с четвертого, с пятого. И если упражнение делать больно, то не нужно стараться дотянуть вообще. Ничего страшного, может дотянуться в следующий раз. И отдельно обращаю внимание при выполнении этого упражнения на боль в колене. Если боль возникает внутри колена, а не тянет спереди бедра, упражнение прекратить в принципе и сходить к врачу, проверить свои колени. Упражнение делается симметрично на одной и на второй ноге. Количество раз достаточно произвольное. Это может быть и 3, и 5 раз, пока не получите желаемого результата или, по крайней мере, результата такого, который удовлетворит нас на сегодняшний день. Следующее упражнение предназначено для расслабления так называемой подвздошно-поясничной мышцы. Она у нас находится внутри, одним концом прикрепляется изнутри к позвоночнику, другим к бедренной кости. Значит, для данного упражнения нам необходимо лечь на спину. И одну ногу притянуть к себе для фиксации таза. И зафиксировать ее руками. Это нужно для того, чтобы обеспечить тазу неподвижность относительно корпуса. Вторую ногу мы при этом держим на весу, вытянув. Для удерживания ноги на весу у нас как раз и напрягается подвздошно-поясничная мышца, которая удерживает наше бедро. В таком положении мы находимся порядка 10-15 секунд. Тем самым создаем некое преднапряжение на подвздошно-поясничную мышцу. Затем выполняем вдох. И усилием ноги опускаем и растягиваем нашу мышцу. Это упражнение делается 3, максимум 5 раз. При необходимости. Сначала на одной стороне и затем на другой. То же самое вдох и на выдохе опускаем ногу. Следующее упражнение у нас служит для расслабления косых мышц живота, а также для снятия некоторых блоков, которые могут образоваться позвоночных в течение дня. Каким образом оно выполняется? Сначала я покажу наиболее сложный, наиболее, вариант, предназначенный для физически подготовленных людей. То есть в этом варианте мы поднимаем вертикально вверх ноги и за стол удерживаемся руками, для того, чтобы никуда не свалиться. Это упражнение можно делать на полу, раскинув руки крестом, и тем самым обеспечить себе фиксацию. Следующим движением мы отклоняем ноги в сторону до конца, и опять выпрямляем, и затем отклоняем на другую сторону. И опять выпрямляем. Если тяжело делать с настолько поднятыми ногами, для облегчения ноги можно согнуть в коленях и, соответственно, повернуть таким образом. И сюда. И, наконец, самый легкий вариант, когда у нас ступни ставятся на стол и, соответственно, ножки отклоняем вправо и затем влево. Видно, что при отклонении у нас за счет скручивания расслабляются, растягиваются мышцы на спине и тем самым способствует общему расслаблению утомленных мышц. На этом, в общем-то, часть, посвященную расслаблению и снятию дневного напряжения, заканчивается. Можно переходить уже к упражнениям, способствующим, наоборот, укреплению наших мышц. Начинаются эти упражнения, как я уже говорил, последовательность. Прежде всего, упражнений, направленных на удержание правильного положения таза. То есть начинаем
упражнение с укреплением ягодичных мышц, больших ягодичных мышц. Это упражнение делается на полу. Сначала как бы делаем, как будто у нас креветочка подогнула хвостик, то есть немножечко подаем таз вперед и чуть-чуть сгибаем колени. Ноги у нас на ширине плеч, носки чуть-чуть раздвинуты пошире. Вот. В этом положении осуществляем такие мелкие короткие приседания. Вот. Вы должны почувствовать, что работают именно ягодичные мышцы. На этом уровне, поделав количество раз примерно 15-20, фиксируемся, не приподнимаясь, выпрямляем таз, приседаем чуть ниже и опять подгибаем, как креветочка, и делаем еще раз. Фиксируемся на новом уровне, опять еще ниже и подгибаем третий раз. Ну, чем выше физическая подготовка, тем ниже можно опускаться и тем больше количество раз. Следующее упражнение для укрепления мышц. Нет, это делается сидя. Сидя в положении, когда ноги у нас сложены как бы двумя крючками. Примерно на бочок. Нет, одну ножку сгибаем. Подаем вот так. Вот. Теперь эту ногу отрываем. Больше подаемся сюда. Нет, этой рукой не опираемся. Сюда. Вот. Отрываем ногу. Чувствуем, что у нас вот напряглась здесь ягодичная мышца. И ногу двигаем короткими движениями в таком направлении. Вот. При этом движение осуществляется за счет ягодичных мышц. Для усиления ее работы ногу можно, нет, не таз, а только ногу. Носочек разворачиваем наружу и тем самым способствуем большему сокращению ягодичных мышц. Вот. Можно чуть-чуть наклонить таз сюда и тогда... Вот. То есть варианты здесь вы можете выбирать сами. Следующее упражнение. Следующее упражнение комбинированное, универсальное. И я его считаю одним из самых лучших для улучшения состояния позвоночника, а также околопозвоночных мышц. Выполняется оно из положения на четвереньках. Вот. При выполнении этого упражнения мы подгибаем ногу к себе и наклоняемся. Растягиваем спинку, после чего распрямляемся и поднимаем ножку. Опять растягиваем и распрямляемся. И так несколько раз. Подгибаем. Аналогично выполняем на другой ноге. Значит, чем хорошо это упражнение, почему я его так выделяю от остальных? Во-первых, оно дает хороший тонус для ягодичной мышцы. Второе. Это упражнение связано с сокращением и растяжением мышц, фиксирующих наш позвоночник, разгибающих его. То есть, во-первых, мы обеспечим лучшее питание этих мышц, во-вторых, мы их тренируем этим упражнением. В-третьих, у нас упражнение это асимметричное, то есть у нас при выполнении этого упражнения спина как бы немножечко поворачивается, как бы винтом, скручивается, что дает нам расслабление уже мелких межпозвонковых мышц и возможность снятия некоторых позвоночных блоков. Вот. И, наконец, если вы хотите акцентировать внимание на ягодичных мышцах, то при выполнении упражнения носочек можно повернуть к наружу. Вот. При этом, опять-таки, у нас ягодичная мышца больше сокращается, в большей степени. И, соответственно, ее работа усиливается. Далее, как вариант, можно работать только за счет мышц нижней части. То есть упражнение сконцентрировать только на ягодичных мышцах. Здесь может быть два варианта. Первое. Это просто подъем ноги и опускание, подъем и опускание. Таким образом мы тренируем ее. Для усиления, опять-таки, отвернув носочек к наружу. Другой вариант. Зафиксировав практически в верхнем положении эту ногу, мы даем статическое напряжение на мышцы. И теперь для улучшения тонуса мы даем короткие такие движения кверху.
Вот. Это упражнение рассчитано не на увеличение мышечной массы, но зато гораздо более способствует тонусу ягодиц. Упражнение заимствовано из колонетики. Следующее упражнение у нас выполняется из того же положения, в котором мы растягивали нашу спинку. То есть мы находимся вне стола, лежа животом на столике. Вот. Это упражнение предназначено также для тренировки ягодичных мышц и мышц поясницы. Упражнение заключается в подъеме ног кверху, обеих сразу. Вот. При выполнении этого упражнения в нижней части мы ногами пола не касаемся, то есть упражнение делается в таком непрерывном режиме. Количество раз произвольное по физическим возможностям. Еще дополнительно, тем, у кого по определенным причинам достаточно трудно лежать ровно на столе, могут немножко опираться руками повыше и выполнять упражнения вот из такого положения. Ну, это относится к мужчинам солидного телосложения, также к некоторым женщинам. Вот это более облегченный вариант. Если вы можете сделать это упражнение 25 раз, можете быть уверены, в спине у вас проблем никаких. Следующее упражнение очень известное. Оно называется выпады. Самое главное следить, чтобы у нас колено как бы не выступало сильно вперед, то есть не заходило за уровень ступни. Это нужно для того, чтобы основная нагрузка при выполнении упражнения ложилась на ягодичную мышцу, а также заднюю группу мышц на бедре. Это упражнение можно сделать в двух режимах. Либо в режиме полного подъема снизу вверх, раз и два. Вот. Либо в режиме коротких таких вот небольших приседов, качаний. Вот. Это упражнение выполняется по количеству раз в зависимости от ваших физических возможностей. То есть просто смотрите, сколько получается. Если получается хорошо всего лишь несколько раз, ничего страшного. Если у вас получается больше 20 раз спокойно, значит, старайтесь либо увеличить амплитуду, либо, значит, увеличивайте количество подходов, выполняйте его несколько раз. Следующее упражнение носит название качание тазом. Это упражнение выполняется путем поворота таза, наклона его вперед и назад. То есть как будто креветочка подгибает хвостик и выпрямляет хвостик. Делать его можно раз 15-20. Оно способствует укреплению ягодичных мышц и пресса брюшного, а также улучшает кровообращение в области поясницы и таза. Упражнение несложное, но просто требует определенного навыка, хорошей координации движений тазом. Следующее упражнение выполняется лежа на спине. Значит, ложимся. Ноги слегка сгибаем. Причем сгибаем так, чтобы у нас здесь был угол не меньше, чем прямой. И упражнение заключается в поднимании таза кверху. Опять-таки, при опускании не касаемся стола или пола. Обязательно нужно следить, чтобы у нас не работали, не помогали эти мышцы. Если эти мышцы включаются в работу, значит, тут же мы чуть-чуть отставляем ноги и себе затрудняем. Вот. То есть работа, опять-таки, должна строиться на мышцах задней стороны бедра, сгибателях, вернее, бедра, и ягодичных мышц, а также мышц поясницы. Более сложный вариант упражнений выполняется на одной ноге. То есть вторую ногу мы отключаем таким образом и выполняем то же самое упражнение. Это вариант для более физически подготовленных людей. Соответственно, стараться нужно это упражнение выполнить 15-20 раз.